Он не любил вспоминать это часто. Не потому, что не хотел, а потому, что каждый раз Буциас будто вырывали из него кусок. Павел Борисович Винник. 15 лет. Школьник. Одесса. Самое начало войны. Город дрожал под грохотом артиллерии, гудели самолеты, сыпались листовки, и было совершенно непонятно, что происходит. Люди бегали с бидонами за водой, дети прятались под лестницами, и только один голос в радио говорил «Держимся». Но Одесса уже тогда была в полукольце. Их десятки мальчишек начали собирать в так называемые истребительные батальоны. Те, кто постарше, успели получить винтовку. Павел солгал, что ему 17. Ему поверили. Он не знал, что значит фронт. Он не понимал, что значит стрелять. Но он знал, каково это — видеть, как мама плачет ночью, думая, что он спит. Каково бояться каждую сирену, а потом не бояться ничего. Когда стало ясно, что Одесса сдается, их эвакуировали морем через Николаев, потом на Северный Кавказ. Там, под Моздоком, впервые он увидел настоящую армию. Там же приписал себе еще 2 года и попал в 416-ю стрелковую дивизию, азербайджанскую. Было все равно куда, хотелось одного — быть своим. Он помнил, как впервые держал автомат. Не потому что оружие, а потому что оно тяжелое, пахнет металлом и чужими пальцами. Его учил сибиряк. Старшина. Странный человек, молчаливый, с простыми словами. Однажды, когда Павел сидел вечером у костра, он сказал ему, будто между прочим: «Ты, парень, думаешь много. Жить хочешь? Запомни. Живи минутой, только минутой. Не загадывай. Начнешь думать, пулю получишь». Тогда он не понял, а потом все стало ясно. Наступление под Кишиневом, грохот, жара, слипшаяся форма. Врывались в окопы. Немцы, румыны, неважно кто. И вдруг сбоку, словно из ниоткуда, пламя. Кто-то заорал. Он обернулся и увидел, как сибиряка охватил столб огня. Не закричал, даже не шевельнулся, просто исчез. Сгорел, живым. Павел не успел добежать. Не успел ничего, его оттащили. Он только слышал свой собственный стон, будто не от боли, а от чего-то более глубокого, изнутри. После этого он долго молчал, вспоминал слова «живи минутой». Теперь он понял, почему. В тот день он понял, что такое настоящая потеря. Не по книжкам, не в кино. Когда тот, кто стал тебе ближе, чем брат, уходит. Молча, без прощаний. А впереди был Бухарест. И не было времени рыдать. Бухарест встретил их как-то странно. Не пулеметами, не танками, а пустотой. Не той, что в поле, а человеческой. Никого. Лишь ветер по улицам, и где-то вдалеке редкие крики, словно кто-то кого-то звал и не мог докричаться. Приказ изменили в последний момент. Вместо столицы Румынии их посадили в теплушки и повезли обратно на север, в Польшу. Это было неожиданно. В голове все еще звенела смерть товарища, а вокруг уже пахло другим — перемещением, новыми улицами, другой землей под сапогами. Польша, она была совсем не похожа на все, что Павел знал раньше. Хутора, поля, каменные дома с тяжелыми заборами. Люди недоверчивые, но не злобные. «Ну что, пан, Германа пойдем бить?» — спрашивал их сержант. «Пойдем, пан, пойдем», — отвечали, когда ставили на стол кусок тушенки или банку консервов. А когда говорили про колхозы, смеялись, ниц не разумея. Они жили по-своему и защищались по-своему, не оружием, а настороженностью. Там, в Польше, был странный случай. К их части пришли власовцы, точнее, парламентеры. Сделка. Они расскажут, как устроены фауст-патроны, если им оставят жизнь. Те самые, немецкие, убойные. Наши согласились. 2 власовцев прислали в роту, обучали. Спокойно, как будто учили не врагов, а друзей. Павел смотрел на них и не понимал, как можно так просто меняться.
Но те объясняли, как стрелять, как целиться, как не подорваться самому. И все равно фауст-патроны же это не про поле, это про город, про засады, про ближний бой. Так и говорил Павел своим: в окопе они бесполезны, а вот среди развалин другое дело. Потом власовцев увели в лагеря, но, скорее всего, они выжили. Еще тогда в Польше случилось то, за что он впервые получил награду. Они были в охране штаба, шел бой, суета, шум, и вдруг с брички падает ящик, вроде бы из-под мин. Павел бросается, открывает, а там знамя, настоящее. Знамя полка. Он, не думая, хватает его и бежит обратно. Спрятал, передал, сохранил, и за это орден Красной Звезды. Первый. Он не гордился им, просто носил, как напоминание. А потом Варшава. Там все оборвалось. Буквально. Бой, взрыв, затем тишина. Звон в ушах, темнота. Его нашли уже после. Лежал как бревно. Ни рук, ни ног не чувствовал, не мог говорить. Не мог дышать, только глаза живые. Контузия. Сильная. В госпиталь не отправили, оставили в части. И это, наверное, и спасло. Через 2 недели уже ходил, потом говорил, потом снова стрелял. Но с тех пор он знал, все может закончиться в один миг. Один взрыв, и ты уже не ты. Он возвращался медленно, словно заново учился быть собой. После контузии все казалось чужим. Звуки были глухими, руки как будто не его. Но главное — лицо. Когда впервые увидел себя в разбитом зеркале, испугался. Шрам, глубокий, под глазом, лоб вмятина. В глазах не страх, не злость, а усталость. Но рота ждала. Автоматчики в пехоте почти элита. Они не просто бегают с автоматами, они всегда ближе к командованию. Охрана штаба, связь, почта, разведка, иногда и последняя линия обороны. Возвращение Павла восприняли спокойно, никто не жалел, просто выдали оружие и вперед. После Варшавы путь на запад, город за городом, все однообразно и страшно. Разбитые улицы, пожарища, выжженные деревни, немцев почти не видно, только стреляют издалека. Иногда и пулеметная очередь, а чаще пусто, только дома, вот дом, на столе кастрюля, теплая. Кто-то только что ушел. В воздухе запах супа. Картошка. Солдаты заходят и замирают. Кажется, что дом живой, просто спрятался. Но нет никого, только подвал. Всегда подвал. Там и сидят. Они боялись нас, как чумы. Женщины, дети, старики, кто не убежал, прятались, дрожали. И да, было странное. Было, что забегаешь в квартиру, и немецкие женщины сами ложатся на пол. Ни из желания, ни из страсти. Из страха. Показывают, что готовы. Без слов, без крика. «Глупые», — говорил Павел. «Нам не до этого». И правда, ни у него, ни у других бойцов не было желания, никого. Было желание жить, дойти, вернуться, спать, молчать. И иногда просто поесть. Ни о какой похоти, насилии или добыче речи не шло. Кто-то, может, и был другой, но вокруг него не было. Он запомнил один эпизод. Заходят в квартиру. 2 женщины, одна и старая, другая молодая. Обе в платках, руки подняты. Молчат, он говорит по-русски. Те не понимают. Он по-украински. Те все равно тишина. И тогда старая женщина тихо показывает на кровать. И ложится сама. Он отвернулся, вышел, закрыл дверь. «Живи минутой», — вспоминал он. «Но не забывай, кто ты». Так шли через Германию, к Берлину. Чем ближе, тем страшнее. Земля густая пахнет гарью, в воздухе смерть. Где-то рядом финал. Но никто не верил в конец. Казалось, он все отодвигается. С каждым шагом все ближе, но все не наступает. Как будто кто-то играет. Да идите, да не узнаете. Павел перестал считать дни. Жил. По шагам. По патронам. По взглядам. И все равно боялся. Не смерти,
а того, что не успеет увидеть конец. Берлин начался не с выстрела, а с пустоты. Они вошли в город, и тишина, не такая, как после боя, а другая, сухая, давящая. В ней слышно было, как щелкает затвор, как хрустит кирпич под сапогом, как капает вода из разбитой трубы. Павел запомнил запах. Бетон, гарь, мокрая штукатурка, чуть плесени. Это не был запах победы, это был запах конца. Разрушенные дома стояли, как покореженные кости, стены в пятнах огня, балконы, как языки, повисшие вниз. Пустые окна без тенного стекол, с разорванными занавесками. Ни крика, ни стрельбы. Только где-то вдалеке автоматная очередь, будто напоминание. Здесь еще не все. Они входили в дома. Все были одинаковы. А жители прятались в подвалах, если кто-то не успел, исчез, но чаще всего оставались. И вот тогда Павел увидел то, чего не мог понять. Женщины, немки, когда они, советские солдаты, заходили в квартиру, те сразу поднимали руки, а бывало ложились на пол, без слов, с выражением покорности, страха, отчаяния. Некоторые начинали раздеваться, прямо при них, не умоляя, не протестуя, просто ложились и показывали жестом, мол, берите, только не убивайте. И это ломало изнутри, не возбуждало, не злило, ломало. «Зачем вы?» — спросил как-то Павел одну. Она не ответила, только смотрела как в пустоту. В его роте никто этого не касался. Ни в том смысле, ни в переносном, просто не до того. Слишком много грязи, пота, крови, целомудрия не от морали, от усталости. Желание прикоснуться к женщине было, но не вот так, не в дыму, не под выстрелы, не на развалинах жизни. «Это все вранье», — говорил потом Павел тем, кто пытался выспрашивать про женщин, про сладости войны. Тогда русский человек был другим. Мы были мальчишками. Мы застыдиться могли от обнаженного тела, а не насмехаться. Он запомнил одну, босую молодую. Сидела в углу квартиры, завернувшись в покрывало. Молча. У нее были синие глаза. Он подошел, дал ей банку тушенки. Она не взяла, просто заплакала. Он вышел. До сих пор ее глаза стоят перед ним. Потом был дворец Фридриха напротив Рейхстага. Именно там Павел и встретил конец войны. Не со знаменем, не на крыше, а в красивом здании, которое до последнего стояло как музей. Он стоял у окна и смотрел, как колоннами шли немцы. Сдавались по определенным улицам. Автоматчики стояли на углах. Немцы бросали оружие и шли дальше. Молча. Пыльные, побежденные, но не всегда сломленные. Все, конец. Точка? Нет. Казалось бы, все, победа, флаги, тишина. Но именно после победы началась другая жизнь. Тоже война, только без стрельбы. Их вывели в Цосен, немецкий городок в 30 километрах от Берлина. Штаб гарнизона стоял на берегу Белого озера. Место невероятной красоты. Как будто не война прошла недавно, а кто-то просто забыл выключить лето. Вода зеркальная, дома чистые, крыши целые, рай после ада. Павел думал, что теперь будет покой, хотя бы на пару дней. Но и тут все оказалось не так. Однажды исчезновение. Сразу 12 человек, без следа. Ни в карауле, ни в деревне, ни на дорогах. Их искали сутки. Думали, дезертиры, пленные, убитые. А потом один из местных указал на странную постройку. Бетонный конус на окраине. Бомбоубежище. Солдаты решили проверить и нашли вход. Внизу галерея. Длинные, черные, сырые тоннели. Оказалось, они ведут до самого Берлина, подземный город. Военные заводы, склады, лаборатории. Те 12 заблудились. Несколько дней бродили в темноте, питались остатками сухпая, пили из труб. Вернулись грязные, осунувшиеся, как привидения. У одного волосы поседели в 19 лет. Потом еще одна история.
уже почти смешная, если бы не была такой горькой. Прямо в штабе случился обыск. Арестовали начальника штаба и двух писарей. Причина — 300 тысяч рублей. Советских, в ящиках под бумагами. Откуда? Оказалось, что один караул нес службу в бывшем немецком банке. Там коробки, опечатанные, покрытые пылью, а внутри деньги советские. Те, что немцы вывезли с оккупированных территорий. Все в мешках, в пачках, лежали годами. Солдаты набили вещмешки. Командир батальона решил отличиться. Взял 200 тысяч и послал в подарок в штаб армии. По глупости. Или по наивности. А это уже была статья. Тех, кто прятал, арестовали. Тех, кто нашел, забыли. Павел вспоминал. Деньги, они как кровь. Когда льются, их не все теряют лицо. После этого все стихло. Началась демобилизация. Одни домой, другие в госпитале. Кто-то остался, а он молчал. Смотрел на озеро и понимал, что назад дороги нет. Не потому, что ее нет физически, а потому, что он уже другой. Он стоял на берегу, и в голове вертелись слова того самого сибиряка, сгоревшего в Молдавии. «Живи минутой, только минутой». Не загадывай. С тех пор Павел Винник и жил минутами. Не искал пафоса, не рассказывал о себе, если не спрашивали. Но когда спрашивали, говорил тихо, медленно, без гордости и без слез. Он знал, победа — это не флаг, это когда ты возвращаешься, и тебе есть кому сказать «живой», и тишина.